Всех пособников, начиная от местных негодяев и заканчивая киевских, которые помогают агрессорам, террористам и сепаратистам. Война за деньги, за шахтерские деньги продолжается сегодня. Чтобы вы знали, в 2010 году было возбуждено головное дело в отношении королевской и некого господина Зюкова. После того, как мы с вами победили после того, как пролилась здесь кровь, сегодня этот Зюков, прятавшийся в Израиле от уголовного наказания, занял пост первого замминистра угольной промышленности. Поэтому мы, луганчане, как только закончим войну на Луганске, мы придем сюда воевать с казнокрадами, с Зюковыми, Королевскими и всей остальной нечистью. Только победа! И Поддержка. Знаете, Луганск вас любит. Луганск не понимает, что такое Луганск без Украины. Я заканчиваю просто как в качестве картинки. Перед э референдумом ко мне приехал известный тележурналист Андрей Цеплиенко. и Мы делали репортаж по копам по угольным, которые вы знаете. Да? Так вот, один из вопросов, который мы задали шахтерам, там адский труд, там средневековье. И я был уверен, они все скажут, мы не хотим Украины, мы хотим России. Так вот, люди, вылазя из этих дыр, нам сказали, Донбасс это Украина, мы в Россию не пойдем. Поэтому верьте нам, а не тем, кто говорят вранье и Ефрему. Я очень хочу, чтобы два слова сказал мой брат, побратим Тим... how